что я вылезал из Вот калитки. скин слился с текстуркой. 6 патронов. Негр, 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 негр. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Негр! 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 Застрелить негра. Здесь негр кого-то убил. А, уже валяется негр. И сейчас его тут. Негр еще один. Негр дух. Негр чуть-чуть. Черт! Он додумался выйти. Так, погоди-ка. Негры! Что-то здесь не так. Это не негр, это людей. Видимо, показалось. Негры! Негр еще один. Еще. Это не негр. На, иди нахуй. Да не негр. Вот негр. Негр. Я негра застрелил первым. Расставил приоритеты. Так, погоди-ка. А, Что-то здесь не так. Видимо, показалось. кто там был ко мне, блядь? Откуда, блядь? Чуть не сдох. Страшно, блядь. Хочу спать. Черт! Что это за шум? Негр убил. Да. Негр. Давай, давай, быстрее!
Хорошо, открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Охереть. Это как ты мне больше вот эти. Сегодня у подруги была вечеринка. Она попростила. Я хорошо провела время. К часу ночи. Нужно поскорее найти выход. Проклятие. Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто открыл микроволновку? А что? Я забыл микроволновку забыть. Забыть микроволновку забыть? Закрыть.
шум. Малаша, давай на кухню. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Алан, иди. А что, Алан не спать будет? Где? Кто из вас пердит? Точно. Кто там шумит? Сейчас. Блейм пишет, проект закрой. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. На всех пабликах. Похоже, открывай дверь. Почему у меня? Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время. Это не я сказал посмотреть. Блейм. Я же написал. Посмотрим. Вот прямо. Что вернуться обратно, сделаю вид, что ничего не произошло.
не знаю. В прошлом году еще можно было догадаться, что Фейс возьмет, да? Фейс или Навиков. А тут кто возьмет? И Фейс нестабильно играет. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Что-то здесь не так.
все на месте. Я смотрел видео. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. И потом какие-то Погоди-ка. Что-то здесь не так. Не сделался, не Вроде сделался, все на месте.
это, да? Надо заберечь его, когда он поднимется на чердак. Ты гад! Да, Решил поиграть в прятки! по-моему, через меня.